Олеся уже целых 2 часа крутилась около зеркала в свадебном салоне. На точенной стройной фигурке платья смотрелись великолепно, но девушка очень критично подходила к выбору наряда. Ведь совсем скоро самый главный день в ее жизни. «Слишком вычурная, как у королевы, а я хочу быть принцессой», — заявляла она. «А это, наоборот, слишком скромная, непышная», — вновь придирчиво восклицала Олеся. Наконец, после долгих попыток, она нашла его, то самое платье. Под стать ей, нежное, трогательное, красивое. В это мгновение Олеся осознала, как она счастлива. Через 2 недели она выходит замуж за самого близкого и дорогого ее сердцу человека. Олесе 22 года, и она из обеспеченной семьи. С раннего детства привязана к своим родителям, которые старались дать дочке все. Девушка получила отличное воспитание, хорошие манеры, образование. Возможно, поэтому деньги отца, крупного предпринимателя города, не испортили ее. Она выросла умной, интеллигентной, доброй. «Давай, дочь, поступай в юридический институт, станешь первоклассным юристом, потом открою тебе дверь в свой бизнес. Настанет время, и я должен буду передать свое дело в надежные руки. Хоть и не в мужские, но ты ведь умная, ответственная, и деловая хватка есть. Справишься», — наставлял ее отец Сергей Владимирович. Если бы он знал, как Олеся не любила казавшуюся ей безумно скучной юридическую науку. Ее тянуло к искусству, и она одновременно хотела быть скульптором, фотографом и архитектором. Но в угоду отцу поступила в юридический институт и заставляла себя изучать эти нудные статьи законов. На 3-м курсе учебы ее душа не выдержала, и она стала умолять отца. «Папа, ну не мое это. Я не могу всю жизнь заниматься нелюбимым делом. Сорвусь». Искренняя просьба дочери растопила сердце Сергея Владимировича, хотя он осознавал, что теряет единственный шанс передать бизнес родственному надежному человеку. Но любовь к дочке сильнее его личных амбиций. Олеся ушла из юридического института и поступила в гуманитарный университет на кафедру искусств. Вот это была ее стихия, вечный полет фантазии. Страсть к прекрасному была настолько безудержной, что еще учась в институте, она стала фотографом. С помощью отца девушка приобрела небольшое помещение и оборудовала его под фотостудию. Именно здесь она познакомилась с Владом, будущим мужем. Молодой человек, хорошо одетый и приятной внешности, заглянул утром в первую попавшуюся фотостудию, спеша на работу. Это был летний день, обещающий быть необычайно теплым. В универе закончились экзамены, и теперь до осени полная свобода. Это значит, что Олеся может наслаждаться любимым делом весь день. «Девушка, можно фото на паспорт? Это же недолго?» – спросил незнакомец. «Нет-нет, минут 8-10», – ответила Олеся, радуясь столь удачному началу дня. Хотя это далеко не самое интересное, что она умеет творить в мире фотоснимков. «Вот, готово». Олеся протянула молодому человеку конверт с фотографиями. «Так, ничего вроде получился», — весело сказал парень. Олеся не смогла сдержать улыбки и тут же заметила на себе пристальный взгляд зеленых глаз. «Что, смешной? А вот вы не смешная, а красивая». Неожиданно парень продолжил разговор. Девушка еще больше расплылась в улыбке. «Я Влад, а как вас зовут?» Парень, что называется, словил момент для знакомства. «Олеся. Она обычно никогда не знакомится с клиентами. Что-то на нее сегодня нашло. Наверное, утро такое необычайное, или молодой человек слишком привлекателен». «Давай на «ты», — предложил Влад. «Можно к тебе иногда заглядывать, так, поболтать о том о сём?» «Да, конечно, приходи», — ответила Олеся. Весь день и вечер девушка ловила себя на мысли, что думает о Владе и хочет, чтобы он снова зашел к ней в фотостудию. Она даже не догадывалась, что мысли Влада тоже заняты этим. Казалось, что кто-то сверху протянул между ними незримую нить, которую не разорвать. Влад не удержался и на следующее утро зашел к Олесе, а на следующий день снова, и еще через день, и еще. Обоим стало ясно, что их притягивает друг к другу необъяснимое чувство. Чуть позже они назовут это любовью.
Год прекрасных встреч, путешествий, нежных поцелуев и крепких объятий пролетел незаметно. В день годовщины их знакомства Влад сделал любимое предложение руки и сердца. Олеся с радостью его приняла. Раньше ей всегда казалось, что счастье – это какое-то абстрактное понятие, которое придумали несчастные люди. А теперь она поняла, что это не так. Счастье в любви близкого человека. И этот человек рядом с ней есть и будет всегда. Владу очень повезло. Он сумел не только найти ключик к сердцу Олеси, но и подход к ее родителям. Молодому человеку 25 лет, он образован и уже работает главным бухгалтером в одной из крупных коммерческих фирм. Подкупало то, что Влад из обычной, далеко не обеспеченной семьи и всего в жизни добился сам. Заметив, что дочь его любит, Сергей Владимирович воспрял духом. Вот кому я потом смогу передать свое дело. Пролетели приятные свадебные хлопоты, и вот наступил долгожданный день для Олеси и Влада. День свадьбы. Наконец, настал черед для белоснежного, воздушного, словно мечта, платья Олеси и стильного с иголочки темно-синего костюма Влада. День был наполнен радостью и нежностью. Волнение и ощущение безграничного счастья молодые испытали, когда их объявили мужем и женой. Свадьба проходила в любимом месте отдыха Олеси и Влада, фешенебельной туристической базе недалеко от города. Торжество отмечалось на широкую ногу. Поздравления, музыка, шутки, веселый смех, подарки не прекращались до позднего вечера. Самый главный подарок сделали родители Олеси. Они совместно с Владом приобрели квартиру и подарили молодоженам ключи от их собственного жилья. Казалось, что празднику не будет конца. Олеся и Влад уже мечтали о том, когда они окажутся наедине. «Давай сбежим ото всех», — улыбнувшись, предложил Влад. «Давай», — решительно ответила Олеся. Когда они зашли в комнату, предназначенную для первой брачной ночи, ахнули. По просьбе Влада комната была необычайно красиво украшена. Результат превзошел ожидания. «А у меня для тебя еще один подарок». С этими словами Влад достал из кармана пиджака конверт, в котором лежали билеты и туристическая путевка на двоих. Это их свадебное путешествие. «Влад, ты волшебник!» — воскликнула обрадованная Олеся. «У меня для тебя тоже есть подарок. Закрой глаза и не открывай, пока не скажу, что можно», — прошептала на ухо любимому Олеся. Она знала, что Влад мечтал освоить подводное плавание. В подарочную коробку девушка положила незаменимые аксессуары для плавания и сертификат на годовое обучение от профессионала. Чтобы Влад не узнал о сюрпризе заранее, она положила коробку на антресоль шкафа. Если бы на секундочку она могла заглянуть в будущее, точно не совершила этой роковой ошибки. Но, увы. Встав на стул, чтобы достать коробку, Олеся случайно наступила на подол платья. Нога запуталась в многочисленных нарядных складках, она потеряла равновесие и упала, ударившись головой. Раздался сильный глухой удар. Влад вздрогнул всем телом, не понимая в первые секунды, что случилось. В следующее мгновение он увидел лежащую около шкафа Олесю. На голове платье и полу пятна крови. Она не двигалась. От ужаса у Влада похолодело все внутри. Он не смог сдержать душевный порыв и закричал, что было сил. На крик сбежались родные и часть гостей, еще не успевших уехать. Дальше все как в тумане. Ошарашенные лица вбежавших в комнату людей, машины скорой помощи, врачи, носилки и рука любимой девушки, которую он крепко держит в своей. Все больше нарастает ненависть к себе. Он клеймил себя за то, что послушал Олесю, когда она попросила его закрыть глаза. Не ощутил, не почувствовал, что случится страшное. Ну как же так? Они всегда считали, что между ними прочная незримая нить. Так почему же она так внезапно оборвалась при первом же испытании? А если Олеся не выживет, ведь она ударилась головой? Влад с ума сходил от этих мыслей и гнал их прочь. Врачи сделали все возможное, но пациентка впала в кому. Родители Олеси и Влад уговорили врачей, и те разрешили молодому человеку находиться в палате с любимой девушкой.
Он практически не отходил от ее кровати и даже спал, держа Олесю за руку. Каждый день молился так самозабвенно, как обычно умеют делать это женщины. А мужчины, как правило, стесняются, но только не Влад. Он во что бы то ни стало хотел вернуть любимую. И чудо произошло. Вскоре к девушке возвратилась жизнь. Ранним утром внезапно Влад почувствовал, что в его руке дрогнула и зашевелилась рука Олеси. «Доктор! Медсестра! Она очнулась!» — закричал Влад, выбежавший в коридор. Еще через мгновение девушка медленно открыла глаза. «Олеся, милая!» — хотел обнять ее Влад. «Молодой человек, успокойтесь. Вы словно одержимый. Выйдите из палаты, я должен осмотреть пациентку», — строго сказал врач Александр Иванович. Медсестра молча кивнула головой, и Владу ничего другого не оставалось, кроме как выйти из палаты. Проведенные полчаса в коридоре показались ему вечностью. Влад ждал доктора как бога, который обязательно исцелит его Олесю. И когда отворилась дверь, он был готов расцеловать врача, если тот сообщит ему радостную новость. «Александр Иванович, ну как она? Будет жить?» Опережая врача, взволнованно спросил Влад. «Молодой человек, не переживайте вы так. Теперь с полной уверенностью могу сказать, что да, жить будет. Но потребуется много времени для восстановления. Черепно-мозговая травма – это вам не ссадина или синяк. Наберитесь терпения», – успокаивал его врач. «А можно к ней?» Рвался обратно в палату Влад. «Юноша, она сейчас еще не сможет разговаривать и проявить желаемые вами эмоции. А переутомляться ей однозначно нельзя. Вам и так многое позволяется в этой больнице, проводите непозволительно много времени с пациенткой. Вот переведут ее в обычную палату, там и будете навещать», — напускно важным тоном сказал врач. «Александр Иванович, ну только на 5 минуточек можно? Я должен увидеть ее глаза», — взмолился Влад. Врач не смог устоять мощному напору молодого человека. «Любимая, я счастлив, что ты пришла в себя. Теперь все будет хорошо», — целуя руку Олеси, шептал Влад. «Посмотри на меня, пожалуйста». Девушка на несколько секунд остановила непонимающий взгляд на Владе, а затем резко отвернула лицо в сторону. «Олеся, Олеся, повернись», — повторял он. «Молодой человек, я же вам говорил, что пациентка еще не готова к общению. И ваши 5 минут давно истекли. Пойдемте на выход. Съездите, наконец, домой, отдохнете. Девушка будет под присмотром врачей», — успокаивал его Александр Иванович. Влад подчинился и понуро поплелся домой. Не в новую квартиру, нет, он не сможет там находиться без Олеси, а к себе, где он жил до знакомства с ней. Он метался по комнатам, как раненый зверь от того, что не мог понять, почему Олеся так бесцеремонно отвернулась от него. Да, врач сказал, что еще не настало время для эмоций, но Влад почувствовал сердцем что-то неладное, как будто оборвалась связующая их незримая нить. К сожалению, предчувствия Влада не обманули. Олеся пошла на поправку и вскоре медленно, шаг за шагом, возвращалась к жизни. Но к ужасу Влада она его не вспомнила. Забыла его, забыла их любовь. Она помнила родителей и других родственников, разговаривала с ними, а вот Влада нет. Девушка даже спросила у отца: «Папа, что за человек ко мне приходит?» «Это муж твой, дочка, Влад. Разве ты его не помнишь?» Олеся лишь покачала головой. «Папа, я не замужем, и вообще мне сейчас не до этого. Нужно закончить юридический институт и устроиться на хорошую работу», без тени сомнения говорила девушка. Таким заявлением Олеся повергла отца в шок. Несколько секунд он приходил в себя. «Дочка, ты уже как год не учишься в юридическом институте. Твоя душа тянулась к прекрасному, поэтому ты поступила в гуманитарный университет на кафедру искусств». Пытался вызвать воспоминания у Олеси Сергей Владимирович. Но все тщетно. Девушка начисто забыла последние 3 года. Именно то время, когда она круто изменила свою жизнь, став другим человеком. «Доктор, разве такое возможно? Что теперь делать?» С ужасом восклицали Сергей Владимирович и Влад. «Да, возможно.
частичная амнезия как одно из последствий черепно-мозговой травмы. Она вышла из комы, это уже чудо. А память может восстановиться, ну, а может и нет. Время покажет, многозначительно ответил врач. Спустя 3 месяца девушку выписали из больницы. Она пребывала в хорошем настроении и весело щебетала с родителями и двоюродной сестрой Еленой. К Владу она относилась как к человеку, набивающемуся к ней в друзья. Точно так же она бы отнеслась к прислуге, охраннику, водителю. Владу это было как ножом по сердцу, но он не опустил руки и решил сделать все, чтобы восстановить память Олеси. Нужно во что бы то ни стало помочь ей вспомнить себя и их любовь. Молодой человек решился сразу пойти ва-банк и предложил Олесе пожить в квартире, купленной для них в подарок ко дню свадьбы. Квартира была двухкомнатной, каждый жил в своей комнате. Вот она, его Олеся, совсем близко, но так далеко. Как же она может ничего не чувствовать, находясь рядом? Ведь только 4 месяца назад они были пылкими влюбленными и даже пары дней не могли прожить друг без друга, а сейчас... думал Влад. «Нет, почему были? Я и сейчас ее люблю так же сильно, как и раньше», — воскликнул Влад. Он не сдавался и продолжал делать новые попытки вернуть свою девушку. Он показывал ей фотографии из бракосочетания и свадьбы, но Олеся смотрела на них равнодушно, будто это произошло не с ней. Влад каждый раз удивлялся, как можно это забыть, просто выкинуть из головы, словно старую ненужную вещь. «Это же ты, Олеся. Помнишь, как ты долго выбирала свадебное платье, как давала обещание любить и в горе, и в радости?» — говорил Влад с надеждой, что она хоть что-нибудь вспомнит. Он проникновенно рассказывал ей о свадьбе и то и дело спрашивал: «А помнишь, помнишь?» Но ничто не трогало душу Олеси, она лишь только злилась на Влада. «Ну что ты заладил? Помнишь, не помнишь? Мне это надоело. Я вообще не понимаю, что здесь делаю и зачем все это. Почему я должна жить в этой квартире с тобой, а не дома с родителями?» «Олеся, извини, я не хотел быть надоедливым», — ответил Влад, грустно вздохнув. Несмотря на то, что он постоянно пытался угодить девушке, это не вернуло утраченных ею воспоминаний. Она стала раздражительной и несдержанной, вызывала гнев буквально все, от обстановки в квартире до цвета ее чашки. А однажды Влад, придя с работы, услышал от Олеси: «Я уезжаю отсюда к родителям. Никакие страдания и твои любовные истории уже не могу слушать. Не помню я тебя, не помню. И на этом точка», — уверенно сказала Олеся. Через полчаса она ушла, громко хлопнув дверью. А Владу казалось, что это захлопнулась дверь его сердца, которая уже больше никогда не откроется. Влад хотел кричать от бессилия, но голос куда-то пропал. Все, он потерял Олесю. Бессонной ночью Влад думал, что он сделал не так, чем заслужил такое отношение Олеси, и не мог найти причины. «Не сдавайся, не сдавайся», — кричал внутренний голос. На миг перед глазами Влада мелькнуло лицо Олеси в свадебном платье, такое нежное, любимое, родное. Нет, он не сдастся, ни за что. Нужно только выждать время. Родители Олеси были расстроены тем, что она ушла от Влада. Но делать нечего, это ее выбор, хоть и неправильный. Однажды утром Олеся поразила домочадцев, заявив, что хочет продолжить обучение в юридическом институте. «Но, дочка, ты же давно ушла оттуда, тебе не нравилось там? Через такой большой срок уже нельзя восстановиться», — пытался разубедить ее Сергей Владимирович. «Ну, папочка, у тебя же столько знакомых и связей, кто-нибудь поможет. Я же должна продолжить обучение и получить высшее образование», — просила отца Олеся. Перед крупным бизнесменом, которым являлся ее отец, открывались все двери в городе, ну или практически все. Институтская дверь не стала исключением. Олесю приняли, но первые же месяцы учебы опротивили ей настолько, что хотелось опрометью сбежать. Так она и сделала. «Дочка, ну зачем ты меня так подставляешь? Как я теперь выгляжу в глазах людей?» С обидой в голосе произнес отец. «Папа, скажи мне, как было раньше? Я уже бросала юридический институт?» Неожиданно спросила Олеся.
«Дочка, ты что-то вспомнила?» Надеясь на чудо, удивился отец. «Нет, пап, это на подсознательном уровне. Просто кажется, что ощущение неправильно принятого решения уже когда-то испытывала. Хоть это всего лишь ощущение, но Сергей Владимирович обрадовался. Пусть маленький, но шажок к возвращению памяти». Олеся вновь бросает юридический институт, куда восстановилась после потери памяти, и решает жить отдельно от родителей, сняв квартиру в городе. Спустя непродолжительное время у нее просыпается интерес к скульптуре и фотографии. Олеся приняла решение вернуться в университет на кафедру искусств, где училась до амнезии. Она вновь ощутила, что это ее стихия, ее пространство, в котором она чувствует себя комфортно. «Папа, давай приобретем небольшое помещение, где я смогу работать над фотографиями и скульптурами», заявила Олеся. Сергей Владимирович был несказанно рад такому повороту событий, ведь дочь, как и раньше, круто меняет свой образ жизни. Она постепенно становится той, которая когда-то встретила Влада и влюбилась в него. «Олеся, милая, помещение у нас уже есть и ждет свою хозяйку». С тех пор у Олеси началась новая жизнь. Она занялась любимым делом. Ее руки рождали скульптуры, красивые фотографии. Девушка устраивала фотосессии и выставки. Работа Олеси не осталась незамеченной. У нее появились свои постоянные клиенты, ценители возрожденного таланта. Говорят, любовь нагрянет внезапно. Точно так же внезапно, неожиданно в жизни Олеси случилось настоящее чудо. В один из обычных вечеров она перебирала старые вещи и нашла клятву верности в любви к молодому человеку, написанную ее рукой год назад на проспекте Меню в кафе. Она клялась, что будет всегда любить и выйдет замуж за Влада. Олеся не вспомнила, как и когда это было, но она ощутила то, что испытывала в тот миг, трепетную радость и счастье, которое нужно беречь и никогда не терять. Ее руки сами потянулись к телефону. Она набрала номер, который оставил Влад, когда она уходила от него. «Влад, не хочешь встретиться и поговорить? У меня для тебя кое-что есть», – загадочно сказала Олеся. «Да, диктуй адрес, я приеду», – откликнулся Влад. Каково же было его удивление, когда он услышал тот самый адрес, где находилась фотостудия, в которой когда-то они с Олесей познакомились. Влад твердо решил, что не будет задавать больше вопросов из серии «Помнишь, не помнишь?», он завоюет сердце Олеси во второй раз. Когда зашел в студию, там была его Олеся, та самая, которую он впервые здесь увидел, красивая, солнечная, улыбчивая, нежная. «Влад, привет! Извини, что не звонила. Смотри, что я нашла!» И Олеся протянула Владу листочек с клятвой. Он улыбнулся и сказал: «А теперь смотри, что есть у меня». И отдал Олесе еще один листок. Это был тот же проспект Меню кафе, на котором были те же слова, что и у Олеси, только написаны они рукой Влада. «Как ты догадался, что я нашла именно это?» – спросила Олеся. «Мне не нужно было догадываться. Эта клятва всегда со мной», – ответил Влад. И через мгновение добавил: «Приглашаю тебя сегодня на свидание. Придешь?» Олеся смутилась и еле слышно ответила «да». Влад был счастлив, он никогда не терял надежды возродить их любовь. И это случится обязательно. Куда же позвать Олесю? Я, кажется, знаю. В те места, которые помогли когда-то зарождению их отношений, решил Влад. Он предложил ей встретиться в небольшом ресторанчике, где они раньше часто проводили время и играли в шоколадную рулетку. Ели вкусные и не очень вкусные конфеты из коробки, выбирая их наугад. Олеся не воскликнула, что знает это место, но она вспомнила приятные теплые эмоции. Это все равно, что заново посмотреть старый, но самый любимый фильм. А потом он отвез Олесю на берег озера, где когда-то они решили купаться каждый месяц после того, как услышали рассказ о вечной молодости одного 70-летнего официанта. Олеся смотрела на воду и улыбалась. А Влад, конечно же, помнил тот май, когда вода в озере была еще холодной, но молодые люди все же искупались и побежали греться в машину. Олеся протянула к Владу замерзшие руки, а он согрел их своим дыханием.
Вскоре Влад и Олеся начали встречаться. Каждый день. Олеся не успела понять, когда это произошло, но она думала о Владе и всегда с нетерпением ждала вечера. Спустя еще немного времени они начали новый жизненный путь вместе. Каким он будет, зависит от них, но хочется надеяться, что любовь навсегда поселится в их сердцах. Берегите и любите друг друга при любых обстоятельствах, что бы ни случилось, и тогда счастье всегда будет рядом с вами.